Гидромассаж. Это массаж, который проводится под водой при помощи струи воды под высоким давлением. В нашем центре стоит гидромассажная ванна, которая позволяет создавать давление на кожу до 4 и 8 атмосфер. Данное давление является альтернативой душу шарко Единственное, что после душа шарко очень часто остаются синяки и ушибы, если мы проводим ту же самую методику. При помощи гидромассажа синяков и ушибов практически не бывает, так как воздействие идет через воду и под водой. Сеанс занимает от 20 минут до 40 минут, в зависимости от проблемы, которую нам необходимо решить. Но какие проблемы решает данный метод? Это как проблемы, которые устраняет обычный массаж, забитость мышц, гиперспазм мышц, лечение заболеваний позвоночника и горно аппарата, и второе направление ⁇ это разрушение при помощи струи воды подкожной жировой клетчатки как метод борьбы с целлюлитом и с ожирением.